В этом видео будет обзор следов инструмента на дольменах и на объектах околодольменных. Сначала покажу, скажем так, механические следы инструмента, потом полумеханические, потом энергетические, ну и так по мелочи. Вот у нас первый объект в Пшаде, прям в поселке, кусок скальника, в нем что-то типа корыта, скинуто в канаву. И вот здесь уже наблюдается что-то похожее на следы фрезы. Причем сама камера выполнена по дольменной технологии пупырчатость. Такая. А вот эти следы уже делались, скорее всего, позже. Потому что вот по срезу видно, что сначала было изготовление камеры, а потом уже эти куски отрезали позже. Непонятно зачем, правда. Если бы было наоборот, сначала резали, а потом выбивали камеру, тут бы сломы были. Следующий объект в Тенгинке. Этот дольмен я уже неоднократно показывал в других обзорах. В данном случае я обращаю внимание на вот этот камень, рядом с ним лежащий, и на котором наблюдаются точно такие же следы в кавычках фрезы. Это кадры из видео, поэтому мутно. Тоже вот ломтики отрезались. Инструмент непонятен. Следующий объект, опять в Пшаду возвращаемся, лежит скальник. И вот у него здесь вот такой след. Просто как будто лопаткой взяли и по-мягкому прошлись. Ширина примерно такая есть, как у лопаты. Сантиметров 20, насколько я помню. Что это и для чего, непонятно. Видно, место входа не ломаное. Ну вот как будто просто материал был мягкий, как по маслу. Следующие следы. Я их называю елочка. Сейчас поймете почему. Я их показывал в предыдущем видео по зачистке дольменов от шлака. Вот первый дольмен Калеш. Видим. Весь бок у него и этот, и другой исполосованы. Причем обращаю внимание, здесь мелкий шаг и самих черточек, и между линиями. Здесь шире. Здесь вообще задняя стенка хаотично расположена. Вот видим. Последовательность воздействия. То есть автоматизация какая-то была. А здесь переход на заднюю часть уже ломаный весь. Это низ. Ну, немножко подзамылено, как это обычно бывает у дольменов. От энергетики, которая там гуляла. Ну, все равно видно, что широкие углубления длинные. Здесь, видимо, было засыпано грунтом и сохранилось получше. Вручную так не сделать зубилом. А это задняя часть этого же дольмена.
Здесь видно, что что-то, да, скалывалось, но нет серии ударов. Хотя не факт, что здесь удары были, здесь что-то вибрационное. К этому я еще перейду дальше. Следующая категория. Ударные точечные. Ну, я это так назвал. Вот дольмен Грот в скале. Что-то типа дольмена делали. И вот здесь. Ну, вот это место. Здесь энергетическое воздействие. Я показывал в предыдущем видео. В каком-то. Уже не помню. А вот бока. Вот присмотримся. Видим. Серия ударов. Вот, видно. Причем снизу вверх. Человек, если бы делал, он бы сверху вниз делал, потому что так удобнее. Ну, если не лежа. И вот, видно, где ход жала заканчивается, наблюдается такая пупырчатость. Похожая, как я показывал на самом первом фото в этом видео. Видно, что удары имели короткий ход. Назовем это ударами. И вот если вы современным перфоратором попытаетесь так же сделать, у вас не получится. Удары, приближу, наверное. Глубокие вмятины, и они как бы равномерно между собой расположены. Как будто по размягченному материалу. Скорее всего, так и было. Следующее фото. Текос. Предыдущий объект был в Ириванской. Это у нас пяточная плита. Сделаны пазы под боковые. Это, скорее всего, задняя. Это портальная, потому что длиннее. И вот поближе, если приглядеться, то же самое. Ударная техника с глубокими вмятинами, равномерно расположенными. Причем сколы аккуратные, скажем так. Если здесь на краю ударить зубилом, то будет вот такой скол. Здесь же такого не наблюдается. Материал как будто размягчали перед обработкой. Видно. Ударя прямо по самому краю. Без скалывания этого края. Ну вот, например, пробка в калиже. Видно пупырчатость. То же самое, но только мелко. Имели возможность регулировать. Вот шляпка этой пробки. Видно все. Огибали без проблем. Следующая категория. Я это назвал измененный шаг. Вот видим. Здесь пупырчатость, скажем так, широкая, а здесь помельче, где пас. Это был поселок Новый, теперь Татьяновка. Вот здесь явнее. То же самое. Вот широкая зачистка была от шлака. Потом мельче, мельче, мельче. Видно, что на пазу вообще сошла на нет. Тоже Татьяновка. Видим. Плита, блок пяточный. Тоже вот здесь мелко, чуть ниже крупно. Могли менять шаг обработки. Следующая категория. Ну, для примера. Плита. И вот здесь видно грубые сколы, но я не про них, а вот обращаю внимание на эту часть.
Сделано ребро, обработано под паз. И вот о чем я говорил. Вот удары, и они резко заканчиваются, и здесь не отколоты куски, как это должно было произойти. Нет сноса жала, выноса его наружу при ударе, рикошета, скажем так. А вот ровная граница сковывания, как будто по-мягкому. Так на твердом материале не сделать. И глубина разная тоже. Здесь мельче могли сделать, потом увеличивали глубину воздействия. Вот видно, приближу. Вот видно, как входило, и даже углубление осталось, но не откалывалось. Следующая категория. Вот такие следы, типа тесаного. Много-много мелких, коротких. Это дольмен у нас в Одребиевке. Здесь вот в разные стороны. Здесь сверху вниз наискось. Здесь почти параллельные. Здесь что-то вообще непонятное. Здесь вообще точечное. Зачистка дольмена была, но вот в разные стороны. Этот же дольмен. Здесь глубокие вмятины. Следующий дольмен у нас Калиш. Это уже внешняя сторона дольмена. Тоже много рисок. Это боковая правая сторона. Много рисок. Правда, немножко замылены. Ну, в принципе, видно. Риванская. Тот же хаос. В разнобой. Во все стороны. Так человек не делал бы. Вот и косые вертикальные, и горизонтальные. Вот видно. Здесь так, тут же рядышком по-другому. Здесь широкие сколы. Ничего человеческого здесь нет. Зачистку производили какие-то существа полуразумные. Видно. Дана команда шорхать поверхность, они ее и шорхали. Только инструмент был мощный у них. Видно все. Другой дольмен. Тхагапш. Тут замылено все, ну, чуть-чуть видно. Косые. Следующая категория. Я ее назвал повторяющиеся серии. Это дольмен на возрождении. И вот внутри видим, ну, здесь что-то похоже уже показывал. Вот, явно видно повторяющаяся серия ударов. Причем не как елочка, которую я ранее показывал, а параллельные друг другу, но не косые, как у елочки. Какой-то механизм все-таки был у них. Этот объект уже показывал, но теперь обращаю внимание на вот эти места. Вот тоже повторяющаяся серия. Одна, вторая. И видно. Причем тут же переход в хаотическое. Ну, вот здесь видно, вот проход один был, скорее всего, второй.
И вот как-то они умудрялись заканчивать без углубления. Все, с механическими следами закончили. Следующая подборка полумеханические. Достаточно условное название. Вот. Верхняя плита, это у нас небук. Шлаком обросшая. И вот как будто сошкребали. Мягкая, как рукой. Видно следы. Дугообразные. Направление. То же самое. Тхагапш. Вот здесь. Вот хорошо видно. Калиш. Здесь в разных направлениях. Вот это вот портальная часть. Портал — это боковая. И вот видим вот такие заглаженные, дугообразные следы. Кадры из видео, поэтому качество не очень. Вот видно, что как будто по-мягкому работали. Следующая категория. Интересный след. Это у нас Хаджико. Камера дольмена. Была зачистка. Вот видим. Здесь нет следов ни механического инструмента, ни энергетического, скажем так. Энергетика вот наблюдается чуть-чуть. Замыленность. То есть какая-то остаточная была. И вот чуть выше видно свежие исковы, а здесь уже замыленные. Здесь что-то вибрационное работало. К дольмену не прикасались. Механически шлак отлетал сам. Вот о чем я говорил. Замылено. Это не расфокусировка камеры. Но это кадр из видео. Здесь свежие сковы, здесь остаточная энергетика замылила. Похожие следы. Волконка. Рядом с большим дольменом. Под бочком маленький у него. Вот насколько удалось заглянуть в камеру, видно такие же сковы. Не похожи на инструмент. Следов жала не наблюдается. Но, к сожалению, другого фото нет. Топсы. Каштановая щель. Тоже внутренняя камера. Здесь похожие следы. Кадры из видео это тоже. Вот видим сковы. Следов механики нет. Есть вот замыленность тоже. Где-то более-менее свежие следы, остроконечные, где-то вот замыленные. Саухау. Здесь плохо видно, но для примера сойдет. Кто же кадр из видео? Вот какие-то следы. Я бы их механическими не назвал. Калиш. То же самое. Так не сделать вручную. Такие сковы. Широкая щель. То же самое. Даже если перфоратором современным пытаться так сделать, будет либо повторяющиеся удары, либо перекрытие одной точки удара другой. Здесь как щепки отлетало. Плохо видно, к сожалению. Ну, что есть. Этот же дольмен.
Что-то вибрационное здесь работало. Следующая подборка. Этот дольмен я уже показывал в других видео. Повторюсь. Здесь непонятно. Вот что-то прилетело. Вот след, выплеск какой-то энергетики расплавило там, въелось. И вот это вот зачищали. Непонятен инструмент. Явных следов жала не наблюдается. Однако же направленность есть. Какая-то. Не знаю, чем это делалось. Но видно, что что-то удаляли. Ненужное. Переходим к подборке энергетические следы. Я их назвал монтажной резкой. Сейчас поймете, о чем я. Вот дольмен в шаде. Обращаем внимание на рез. Ровный торец плиты. И на нем вот оплавленная кромка. Это резали энерголезвием каким-то. Ровненько. Никакой механики здесь не было. Этот же дольмен. Другая сторона. То же самое. Вот. Ну вот для сравнения. Вот ребро обработанное. Видим границу. А вот скол плиты. Здесь уже такого нет. Здесь уже просто слом. Хотя помогли, скорее всего, когда рушили дольмены. Видно разницу. К разрушениям дольменов я перейду позже. То же самое. Широкая пшатская щель. Видна обработка. Практически со всех сторон. Это другая сторона. Видно все. Плиту резали. Пшада. Дольмен Патриарх. То же самое. Здесь эта плита резана. Вот видно. Небольшое углубление, канавка. И вот тоже это отрезали. Это не просто взяли и обломали. Тоже пшада, щель Леничева. То же самое видно. Углубление, а дальше уже пошло воздействие. Ереванская, то же самое. Углубление и рез. Возрождение. Верхняя плита тоже. Вот на это место. Фотография не очень удачная. Видно вот ровная площадка. Сейчас с другой стороны. Вот. Вот видно. Ровненько резали. И вот след измененного камня. Как бы плавленый. Пшада. Цыганков АУ. То же самое видим. Но это монтажные, скажем так, резы. Портальные части верхних плит ровно обрезали всегда. Это правило. Правда, везде по-разному. В данном случае энергетический рез был. Влияние дуглап и пшады. Видно кромка. Вот видно штукатурка. Свет энергетики остался.
Это другая его сторона. Вот видим. Он же. Следующий объект. Текос. Не совсем дольмен. Такое корыто сделанное. Здесь следы штукатурки. Это все обсуждал я ранее. Наплывы. Смотрим в данном случае сюда. Здесь вот рез. Отделение, видимо, от скальника. И вот видно тоже след. Следующая категория. Ну вот здесь другой характер обрезки. Вот видим тоже торец портальный обработан. Ну вот здесь как бы ровненько и вот пупырчатость еще наблюдается. Вид обработки непонятен. Возможно, пупырчатость после зачистки от налипшего шлака. Это у нас дольмен в Анастасиевке. Это он же. С другой стороны. Похожий след. Реванская. Грот я показывал ранее. Выше него скальники. Выпирает такой камень. И вот на нем ровный рез. К сожалению, кадр из видео неудачный, все пестрое, но нужное в принципе видно. Ровненько срезано и пупырчатость. Непонятно для чего отрезали кусок. Ровно так. Почему он привязан к скалам, этот камень. Следующая категория. Резко на составные части. Вот дольмен составной. У него основная плита, там вторая. Так вот, основная разрезана на две неравные части. Это не обломано. Вид сверху. Вот вид снизу. Видим этот рез. И здесь след ровный какой. Здесь станком работали каким-то. Умели и так делать. Но следы такой технологии уничтожены или попрятаны. И второй объект с похожим резом. Это у нас Мамедова щель. То же самое. Верхняя плита разрезана. Вот рез. Я только два объекта знаю с разрезанной верхней плитой. Вот вид изнутри. Видно ровно так, ровно так. Не похоже это на естественный скол. Далее небольшая подборка непонятных для меня следов. Тхагавш. Вот сюда смотрим. Приближу. Видно, что обработано, но инструмент мне непонятен. Это хаджико. Тот же след, боковая сторона. Вот задняя сторона этого же дольмена. Вроде бы как и не механика, и на энергетику не похоже. Как будто потоком абразивным пройдено. Я не знаю, как это сделалось. Похожее. Тугош. Можно сказать, что это вот следы слоев природных. Трудно поспорить, пока не посмотришь на переднюю сторону этого же дольмена. То же самое. Вот слои. Вот удар был. Энергетически замылено там из кого-то, и следы есть наплавлений. Но мы сейчас вот это осмотрим. Вот слои видим. А теперь смотрим сюда.
низ дольмена. Этот же след, как наждачкой прошлись, он же на торце скошено боковой плиты и даже на вставке похоже. Прошлись здесь чем-то. Видно. Одинаково. На этом дольмене то же самое. На верхней плите. И вот бок даже видно энергетически измененный камень. Это не механика. Здесь что-то был похитрее инструмент. Далее похожая подборка про энергетическую резку, но уже не для создания дольменов, а для их разрушения. Дольмены разрушали как сами дольменостроители для утилизации, так и их недоброжелатели, так называемые разрушители. Были и такие. Вот плита, и видим неровный рез, но он имеет следы воздействия энергетического. Это не просто разломанная плита. Татьяновка. Предыдущий был из Пшады. Вот видим. Верхняя плита. Разлом. Но вот у него такое углубление поближе. Видим вмятина. Это искусственный рез для разрушения. Это не монтажный рез. И если присмотреться, текстура, видно, что как бы неоднородная. На камень воздействовали. Широкая пшатская щель. То же самое. Если присмотреться, вот вмятина. Видно углубление. И уже слом. Какой-то луч проходил. Это не механический удар был по краю, и она обломалась. Вот такие резы еще есть на возрождении. Ровненько разрезанная плита. Если бы она ломалась, она бы обломалась в наименьшем участке камня. Вот, например, здесь. А тут видно, что ее по диагонали. Просто взяли и разрезали. Вот виден рез. Еще один. Как лазером. Здесь прошлись, не получилось. Взяли вот так вот, получилось. Вот на плите что-то наблюдается похожее. Похожий след возрождения. Огроменная плита на развале. И вот такое углубление. Видно, что тоже пытались резать. И вот даже, видимо, получилось. Здесь непонятно, то ли разрушали, то ли делали плиту прямоугольной. Не уверен я, что здесь происходило. Вся в лунках всяких. Балконка. Здесь видим рез на сломе верхней плиты. Видно энергетическое воздействие. Неровный рез. Этот же дольмен. Похожий рез на мамедовой щели. Тоже обломан кусок и тоже след есть энергореза. Корка видна измененного камня.
Кадр из видео, этот же дольмен. Видно. Вот интересные резы. Тхагапш. Дольмен разрушен. Вот такой рез. Почти по диагонали. Один. Вот тут какие-то черточки видны. Тут оплавление. Снесена часть верхней плиты. Но тут, видимо, разрушители постарались. У них мощность инструмента была такая же, как и у дольменостроителей. Вот вид с другой стороны. Видно. Видно, как плита поплавлена. Он же. Вот эта сторона битая. Похожий рез на солониках. Правда, здесь не похоже, что для уничтожения. Как будто пытались отрезать дольмен. И вот такой рез длинный. И вот здесь следы энергетического воздействия. Вот, видим. Вспенивание. Тут наплывы, штукатурка. Непонятно, что здесь происходило. Вот пару объектов с интересным резом энергетическим. Портальная плита, это внутренняя часть. И вот здесь вот такой след. Поближе. Здесь сантиметра 3. След как от автогена. Такой же след остается, когда режут толстый металл. Похожий след автогена, в кавычках, на тенгинке. Саркофаг. И вот видно такие следы. Эта часть отломана, скорее всего. Хотя, если присмотреться, тоже видно кромка энергетическая. Возможно, эту часть тоже отрезали. А вот это непонятно, чем делалось. Видно, что материал сносили, сдували. Но чем? Я не знаю. Дальше. Несколько фотографий. Ну, я это назвал лучевой резкой. Это у нас кадр из видео. Пшада, Цыганков, ау. Крышка дольмена. Вот точка входа, как будто. И вот тонкий-тонкий такой рез. Что это такое? Или наоборот, рез отсюда начинался, а здесь он закончился. Да, скорее всего, так и было. Вот тоже похожие следы. Камышки. Это уже наскальники. Там порезанных много скал, наплавлений и прочего. Но в данном случае я вот следы эти хочу показать. Вот такие как бы энергорезы, видимо, здесь заканчивались. Зона воздействия луча, скажем так. Но там даже не луч был, а программируемая энергия с заданными параметрами. Глубина, ширина, мощность. Похожие следы. Узериполь. Непонятные вот канавочки такие. Одна, вот еще одна, вот еще одна. Камень интересный. Он здесь вот как будто порезан. Видно ровненько так. Видно корку. Весь в лунках разнокалиберных. И вот это, может, разметка какая-то была. Такие углубления небольшие. Там вот резы какие-то.
Это развал третьего дольмена в Гузи-Рипле. Остатки, точнее. Там рядом плита валяется. Еще один. Солоники. Вот такой шов. Есть. Как будто размечали перед резкой. И вот он заканчивается, как бы. Идет, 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 потом оп, и закончился. Наверное. Это же плита. Вот он. А вот уже рез был. Видим остатки штукатурки. Энергетически измененного камня. Последняя подборка в этом видео. Следы инструмента разные. Вот, например, Тхагапш. Это кадр из видео. Обычная механика. Зачистка пробки. Вынимали и от шлака зачищали. Техобслуживание. Саухау. Верхняя плита дольмена. И на нем вот такие вот параллельные, парные риски. Чем делалось, непонятно. Вот необъяснимые тоже. Джугба. Кадр из видео. Дворик перед дольменом. И вот такие параллельные два реза. Что они хотели здесь? Разрезать его. Внутри наблюдается даже след инструмента. Перевалка. Дольменов здесь нет, но интересные там скальники. Вот на одном из скальники обнаружились такие следы. Тоже две канавки. Но здесь сделаны аккуратно. Следов инструмента нет. Два аккуратных реза. Как будто диском прошлись. Хотя черточек от диска нет. Насколько помню, ширина сантиметров 5, глубина столько же. Ну и длина сантиметров по 40, по 50. Что они одиноко делают на скальнике, непонятно. Ну, на них я и заканчиваю это видео.